Всем привет! Меня зовут Виолетта. Я немножко хотела бы рассказать вам о себе и таким образом познакомить с моей деятельностью. В детстве я ходила в художественную школу. Ходила целых добрых 6 лет. И на 6-й год я поняла, что нет, все, больше не хочу. Я передумала быть дизайнером, художником, архитектором, вообще все. Прошло лет 10, и в один из прекрасных дней мне нужно было идти на день рождения. Мне нужно было дарить подарок. И я пошла, купила огромный лист ДСП, наверное, 2 на 1,5. И нарисовала такое поле тюльпанов. И что-то перещелкнуло. И я стала рисовать картины не только в подарок, но и просто так, каждый день, потому что хотелось. Я работала в private banking, я работала в энергетической компании, я работала в нефтехимической компании. И параллельно я понимала о том, что мне хочется опять связать свою жизнь с творчеством. И я поступила в британскую высшую школу дизайна. Этого оказалось недостаточно. Я еще пошла учиться на современную живопись в высшую школу экономики. И там мы уже в мастерской каждый день рисовали что-то. У меня там были креветки вместо уха, там нос кривой. Я прикладывала максимальное количество усилий для того, чтобы участвовать в разных конкурсах, выставках. И даже победила в конкурсе в Нью-Йорке, получила денежный приз, была этому несказанно рада. Да, говорят, что истинный человек, который занимается искусством, он не должен думать о деньгах. Он должен заниматься творчеством, и когда-нибудь наступит его час. Нет, я не согласна с этим. Всем нужно зарабатывать деньги. Вот у меня есть вот такие картины. Мне бы очень хотелось, чтобы у меня была выставка. Но я не знаю, куда мне податься. Я боюсь, что меня обманут. Я не знаю, как написать стейтмент. Я могу сказать, почему я нарисовала эти ромашки. Или один одуванчик. Любому человеку, который в чем-то не разбирается, нужна помощь. И сейчас я отложила свою художественную практику. Мне хотелось, чтобы каждый художник мог сосредоточиться только на творчестве, а всем остальным могла заняться моя компания. Мы делаем некое арт-продюсирование. Мы упаковываем и без того замечательную конфетку, или мармеладку в красивый фантик. И все. И, соответственно, там уже другие институции определяют, хорошие это работы или плохие. Но, по крайней мере, художник становится замеченным. Он не пишет в стол. Я не бизнесмен, никогда этим не занималась. Я делаю все сама, то, как я чувствую. Куда мы только не писали, но я так искренне этого хотела. Я мечтала просто об этом. Виола, я знаю, что ты спишь, но Сотбис институт сказали «да». И я такая: о боже. В нашей команде люди из разных уголков всего мира. И мы отлично понимаем друг друга, потому что мы говорим на одном языке. На языке искусства.